Еще по мотоциклу довольно-таки много мелких работ. Нужно установить все тросики, нужно заняться центральной подножкой, так как она здесь в плохом состоянии, поварена, переварена. Самый главный вопрос у нас остается с сиденьем. В общем, пластина, как вы видите, везде порванная, вся покореженная. Это родная пластина, кстати, отбивка довольно-таки неплохая, но тоже по ней хватает дефектов. Поэтому было принято решение пошить новую обивку с хорошего материала. Ну а по пластине мы сейчас в поисках вот такой вот пластины менчаковской. У кого есть, кстати, пишите комменты, предлагайте. Если поможете, это будет супер. А если нет, то мы будем восстанавливать старую менчаковскую пластину, доводить ее до ума, усилять и устанавливать на байк.